кимбіз, хырымлıyıq, я да хырым-татармыз, да? Бұл Совет қайдан шыққан екен? Хаберім жоқ. Кім шылады? Хаберім жоқ. Аслыда анламайым, неден шықты о. Яғни біз татар олмақ істемеймін. Бірсі істемей. Білмеймін, вақтне мы бұл дискуссиялар вақтне дегелмі, ама мана көре шимде жақ башқа бір. Әлбетті бұл да мұйым меселе, чүнке бұл идентичность ақында. Мен бір вақтлері сөйлер едім, яғни это выбор, да, условно говоря, между Западом и Востоком. А то, что можно это совместить все в себе, а мы и таковыми и являемся. Когда-то я была на одной, ну, скажем так, научной конференции за пределами пространства, бывшего советского пространства, скажем так, постсоветского пространства. И мне задали вопрос, кто такие крымские татары. Я сначала хотела там, ну, разложить вот эту вот долгую историю, а потом поняла, что, ну, как бы... Кереги жоқ, я біріншіден, екіншіден, о қадар вақтым олмас. Мен сөйледім. Крым-татарлар это переводчики для Запада, Запада для Востока и Востока для Запада. То есть мы уникальный народ, который вполне себе хорошо понимает все, что происходило на Востоке, потому что мы были включены в эти процессы, да, через там, Великий Шелковый путь и прочее. И мы прекрасно понимаем Запад, потому что мы были окружены христианским западным миром в том числе. И через нас проходил вот этот вот путь из варяг в греки, да, если мы будем там с позиции там, нашего пути. Ну, мы же помним, да, какие наши земли были. Мы же не ограничивались географически только полуостровом. И вот это пересечение, Надырага, кстати, очень хорошо об этом рассказывал, про пересечение вот этих вот шелкового пути и из варяг в греки. То есть это, ну, уникальный перекресток для Крыма. Вот, и поэтому мы вполне себе до сих пор у нас этот рефлекс работает. Почему вот толерантность, да, из этого же следует, да? Некоторые считают, что это наше уязвимое место, да, такая наша ахиллесова пята, да, то есть она нас подкашивает, мы вот готовы всем улыбаться, мы готовы всем быть хорошими, но при этом как бы растворяемся, да, в чужом в чем-то. Ну, как бы, я считаю, что это, ну, просто мы наши границы, наши культурные символические границы настолько стерты, и для нас это сейчас кажется, ну, каким-то таким вот заив ерлеромас, да, такие. А вообще это наше преимущество, то есть мы можем понимать и это не вызывает в нас агрессии. Сегодняшние современные тенденции, если смотреть, там, социальные, да, тенденции, они говорят о том, что не у всех порог толерантности, то есть принятие чужой культуры, принятие другого мышления, принятие других позиций, порог толерантности очень-очень, как это, низкий или низкий, да. Этот порог толерантности очень низкий, да, то есть люди не готовы принимать что-то чужое, чужую культуру, чужой язык, чужой вид какой-то, да, не какой-то нетрадиционный для себя и так далее. И это вызывает конфликты. У нас этого нет. И это наша природная особенность, которая нам досталась как социальный рефлекс со времен Крымского ханства. Когда мы вот в себе собрали не только по крови и по культуре, да, эти все явления, но еще и как институционально это собрали. Если бы у нас была возможность, там, Крымское ханство могло бы там меняться в течение там, многих веков, да, и проходить те процессы исторические, которые прошли все государства, да, от империи к национальным государствам, да, прошли бы все эти периоды индустриализации, модернизации и так далее, я уверена, это был бы просто уникальный опыт государственного образования, где настолько были бы вплетены все в друг друга, но история нам этого шанса не оставила, к сожалению. Чайын вақты келді ғалба. Нечем. Традиция жить по своим правилам, она у нас сохранилась еще с 18 века. Да? Что бы ни происходило вокруг, как меняются политические декорации, как бы они ни менялись, мы живем по своим правилам. Иногда эти правила загоняли нас в тупик и маргинализировали нас, да, как в 18 веке. И хорошо, что появился Исмаил Гаспринский, да, который так немножко нас вытащил из этой ситуации. Вот. Иногда эти правила нас спасают. Ну, например, сегодняшнюю ситуацию возьмем.
бұл недір, мисаллер, Лютфен. Нам все сразу ближе к земле, да, ближе к земле. Біз ғалиба мұна білесіз ма, меркезден сіз Лиля ханымның лаф еткенін. Благодаря историческим коллизиям крымские татары выработали в себе, как в этносе, какое-то беспримерное терпение ради сохранения народа. И это не просто терпение, это такое горделивое терпение. Мы все выдержим, мы перетерпим, без чарет опарах. В версии Лили Ханом это была история про горделивое терпение. Это имеет место быть, но мне кажется, его недостаточно. Его недостаточно, если мы просто будем терпеть что-то и гордиться какими-то своими приобретениями. Мне кажется, важным еще, у меня есть, по-моему, уже избитая фраза, есть любимая фраза, которую я называю «воспроизводить крымско-татарскую жизнь». Да, или если говорить там условно-научным языком, работающие институты, да, которые вот воспроизводят эту крымско-татарскую жизнь. То есть, когда мы четко знаем, что вот это для крымских татар зло, а вот это для крымских татар добро. Ну, условно говоря, Казахча лафетмех бу гальба зло, я не крым татарджа лафетмех бу гальба ля их дагдерек лишей, да. Тот самый случай, когда отделить исследователя и крымско-татарскую свою часть очень тяжело. Да? То есть, когда желание и какой-то объективный анализ, они вот пересекаются. Ади адам дайын не дерсіңіз. Үмітлеріңіз бардыр. Если объективно, то то количество не институтов, а, скажем так, то количество специалистов, которые там, так или иначе пытаются решить эту проблему, дает надежду на то, что ну, как, более или менее мы как-то удержимся на плаву. Это еще не значит развитие, это еще не значит тиражирование, да, и, ну, как бы, если бы это было окей у нас все, то мы сейчас бы, ну, я бы с вами точно разговаривала на крымско-татарском. А поскольку моя профессиональная лексика, ну, как бы, ну, это сложно. Эрвахыт біз лугата багачамыз. Поэтому, как бы, ну, язык ушел. Мне, знаете, что понравилось? Высказывание Бекирага Мамутова. Он совершенно точно определил проблему крымско-татарского языка. Он ушел в бытовую сферу. Шим деджих мана хапуя гырсем, баланин лафетсем, мен крым татарджа лафетиджим. Лафетесіз ма? Я. Тешкерерлік. Баха герер хеве бахарсыныш тек. Ама егер мен алимибір не мевзулар ақында лафетмее башласам, ана мынас тамам гели рустеліне. Я, мына, явление, насын явление олажа қырында таржаштык, оле бір шей. У нас как-то крымско-татарский живет на бытовой сфере. И вот это вот вымещение, да, или как это, вытеснение крымско-татарского в бытовую, это, в принципе, ведь оно же касается не только крымско-татарского, оно же везде. Да? То есть нас выкидывают на обочину, нас выкидывают на какую-то такую, ну, скажем так, на социальную обочину, давайте так это назовем. Біздің соқағымызды алсақ, Мерем күчік қызым күчік оланда, екі бала крым татарджа лафетереділер. Бұл судақта. Құтлақ дегел әлбетте, ама бұл судақта екі бала лафетереділер. Әлбетте қызым руслашты. Ну, чүнки балалар нен ойнамая істесе, олар нен лафете крым татарджа лафете, олар аннамайлар. Емді олар чоқсу. Олештік проблемасы бар. Оның үшін, как бы, ну... Я матбулат. Бұна ярдым етежек ма? Yok mu? Медиа. Anladım matbuat ne olğanına ama если это вот на уровне, как это было во времена АТР, да, то есть это такой тантаналы шекельде, вот в таком вот празднично красивом виде, да, и в системе 24/7, то тогда, может быть, да, это решит проблему. А если как бы это вот крапельно, да, вот таким вот образом, то тогда это, ну, сложно. То есть это должно быть системно и отовсюду. То есть информационное поле должно заполняться регулярно. Я создейсіңіз башта жемаат лафетсін, сон бізді лафет ежекміз, мұна меркез бойынша. Шымды дейсіңіз, жоқ, мұна
матбуат лаф етмей керек тұр. Яңғыратмақ Yok, ben böyle şeyleri söylemedim. Они создают моду, да, на язык, условно говоря. Специалисты дают, ну, как бы базу языка. Да. Дома ты получаешь, ну, какое-то правило языка. Ну, правила я не говорю в контексте там филологии правила, да, а правило, что нужно говорить, да, на этом языке. Или постоянную атмосферу, где говорят на языке. И все вместе это дает результат. А если вы сейчас будете как в противовес мне говорить о моих словах же на Меркезе, да, то я вам скажу, что ну, это так. Если каждый фактор будет работать по отдельности, ну, результата точно не будет. Да. Ну, мы сейчас это наблюдаем. Берлик мевзусы чеканные тусовки Меркезде. Берлик, это же вообще наша как бы история, мы же про нее говорим постоянно, да, со времен Гаспринского, то есть я же не зря вот вынесла, так сказать, в титр эту нашу фразу Берлик, там, «Иште», «Тильде», «Я да фикерде», «Я». Меня зацепило, почему эта фраза еще со времен Гаспринского, да, звучала. И как-то вот рефлексируешь на эту тему и понимаешь, что как бы противоречий внутренних, о которых мы стараемся не говорить, да, но они внутри нас всегда есть. И мы строим из себя каких-то идеальных крымских татар, у которых вот мы брликтебенс, то есть мы все решаем, мы со всем справляемся, но это ж не так. Мы же люди нормальные, обыкновенные люди. Мы не супергерои, мы не Бэтмены какие-нибудь. У нас точно есть какие-то свои заиф ерлер музвар, да, то это 100%. Вот, и это нормально, этого не нужно стыдиться. Но мы вечно чем-то разделялись. И вот именно поэтому, мне кажется, эта история про Берлик звучала и тогда, и сейчас, и является каким-то запросом. Да, когда-то не хватало политического Берлика, да, когда-то не хватало социально-условного Берлика, да, и так далее. Это ж все как бы, ну, меняло внутреннюю группировку, скажем так, да, сил, каких-то взглядов и так далее. Поэтому, ну, возникла история. Кайсы тарафта етішмей Берлик? Со всех сторон. Со всех сторон. Слушайте, нас разделяет не только расстояние, нас разделяет не только идеология, нас разделяет не только территория, нас разделяют еще модели поведения и взгляды на многие вещи. И мы об этом не говорим. Мне очень часто прилетают с разных сторон, с разных географических точек по поводу того, что ты говоришь, нам нельзя сейчас говорить, ты там мешаешь нам или еще что-то, да, то есть мы не должны вот это все озвучивать там и так далее. А я говорю, что надо. Надо. Почему? Потому что сейчас, ну, когда ты не можешь делать каких-то таких, идти таким экспрессивным путем развития, да, вот так вот, быстрыми шагами, используя все, там, все методы и формы, которые тебе дает время и история, то ты точно должен сделать работу над ошибками. Вот и сейчас это время проговорить все то, что мы не проговорили, и попытаться поговорить про те ошибки, которые мы там совершали, либо не совершали, либо можем совершить. Поэтому... Ну, в первую очередь, мы всегда вот... Безответственность, давайте назову это общей фразой безответственность. Безответственность мы когда вот, ну, вспомните буквально еще там 15 лет назад, да, кто чем занимался. Да, каждый занимался своим делом, и какую-то там условно-социально-политическую историю, да, не только политическую, а социально-политическую историю скинули на тех, кто этим занимается. И типа мы делегировали нашим там условным лидерам, нашим политическим деятелям все заботы по нашим там отвоеванным правам или неотвоеванным правам. Но так нельзя. То есть если ты единый какой-то социальный организм, то ты должен не только делегировать, но еще спрашивать, да, а что сделано, а что не сделано. Не только спрашивать, не только делегировать, но еще и участвовать в этом. И тогда ты разделяешь весь полный спектр ответственности за все то, что происходит на твоей территории, с твоим сообществом, с твоим народом, ну, неважно, там, как вы себя обозначите, да, и
тогда какие-то шаги, ну, получаются, а какие-то требуют там дополнительной верификации или еще каких-то действий. Вот. А у нас так не было. У нас кто-то развивал свой бизнес, кто-то там развивал, там, я не знаю, работал над очередным каким-то получением образования, над очередным научным трудом, и это все вот дисперсно как-то существовало само по себе. То есть у нас есть прекрасные ученые, У нас есть прекрасные ученые, которые достигли прекрасных результатов в своей сфере, но, простите, кто об этих результатах знает? Да? То есть, а потом, когда кто-то начинает развивать тему, популяризировать, точнее, да, отдельные достижения, отдельные открытия ученых, начинается какая-то профессиональная ревность. Я вот недавно с одним историком нашим общалась, я говорю, моя большая претензия, ну, в кавычках, к вам, это тому, что вы нашли какие-то уникальные знания, вы раскрыли какие-то уникальные тексты, вы сделали, проанализировали максимальное количество там работ и процессов, проанализировали кучу всего, но кто об этом знает, кроме вас? Ну и окей, ваших студентов. То есть, я не употребляю слово «виноваты», я употребляю слово «мы безответственны». Да? То есть это же проявляется и в том, что мы... Слушайте, ну смотрите, есть ученые, есть культурная интеллигенция, есть политическая элита какая-то, управленцы, есть еще там медиа, да, и посмотрите, мы же все по отдельности. Вы видели какой-нибудь продукт, который был создан в совместном производстве? Да? Вот та самая крымско-татарская корпорация, она возможна или нет? У меня есть большой вопрос по этому поводу. Поэтому тема Берлика, она, собственно говоря, и актуальна. Да, Берлик не в смысле, что мы пошли и объединились, там, захватив что-то, да, там, землю, условно говоря. Берлик не в смысле, что пошли там протестовать против чего-то или за что-то, да, там, поддерживать что-то. Это у нас прекрасно получается. На таком, на первичном уровне у нас все окей. Но Берлик, он же еще и в способности сделать совместный продукт. А мы этого не можем. Не можем, потому что мы не умеем договариваться. Мы не умеем идти на компромисс. Мы не можем находить консенсус какой-то. Мы не можем уступать. Мне иногда кажется, что у нас в публичной сфере все судакские. То есть вот, все категоричные, да, все бригадиры и никого рабочих. Нет. Вот у меня иногда такое бывает ощущение. И мне кажется, в этом и есть проблема. Берлик yok, mana şu проблема. En büyük şimdi kuryeşimiz bunun uğrunda. Nasıl? Сейчас у нас борьба преимущественно за выживание. Параллельно мы пытаемся еще что-то делать, но по сути мы просто сейчас пытаемся сохранить то, что уже приобретено, и ну, как-то не упустить из виду все то, что происходит вокруг нас. Да? Я сейчас говорю о модернизации. То есть мы там пытаемся держать ухо востро, ну, те, кто понимает значимость этих вещей, да? А кто не понимает, так и цепляется за прошлое. Курьер-ШМС сейчас состоит в том, чтобы сохранить свою идентичность. Не стать кем-то другим. Манасны аннадыны галиба. Вот ваше поколение, оно совершенно другое. Да, и, условно говоря, мы в одно и то же пространство заходим с разных входов. Вам же нравится то, что вы делаете? Нет. Да? Я да. Вот. А есть вещи, которые я делала, которые мне не нравятся. Вот, например, сниматься на камеру мне не нравится. Я не люблю работать с камерой. Но я это делаю, потому что сейчас нужно говорить о том, о чем мы с вами сегодня говорим. Вот. Но это не значит, что я кайфую от самого процесса, скажем так. Да? Вот. Но а вы это делаете, потому что это вам нравится. Вести блог или еще что-то. Вы сказали, что у меня нет там социальной страницы, да, там странички в социальных сетях, где я бы делилась чем-то, да, то есть все свои мысли я высказываю на Меркезе, именно поэтому. То есть для меня это не та история, от которой я получаю удовольствие. А вы говорите о своих границах через то, что вы делаете, вы реализуетесь через это. Вот это разница между вашим поколением и нашим. То есть мы к одному и тому же приходим по-разному и получаем от этого совершенно разный кайф, да? Я вообще считаю, что у нас есть такой, знаете, опять же,
Все было сказано на Меркезе. Да. Есть комплекс такой малочисленности, навязанный нам комплекс, да, что мы всегда боремся за число. Нет, нас было больше, нет, нас неправильно посчитали, нет, мы сделали самоперепись и так далее. Ну и сделали вы самоперепись. И что? Это что-то поменяло фактически? Нет. И мне кажется, это колониальная история, которая нам навязана, и мы себя измеряем или мы себя представляем в рамках числа. А мы не должны так. Мы должны измерять себя в рамках качества. Мы должны говорить не о том, что мы составляли большинство там, в период Крымского ханства и в связи с аннексией, миграциями и прочими процессами мы стали вот такими вот за и флер, да, и вот этот комплекс жертвы, скажем так, да, нужно от этого избавляться и говорить о том, что, каждый второй хан у нас был философом, был поэтом, был музыкантом или еще кем-то. То есть мы же об этом не говорим. И этого разговора о качестве. И чем больше вот таких диалогов, лекций, когда люди, которые исследуют все эти истории, делятся этими вещами, это меняет вот эту оптику представления о себе. Да, это дополняет все те маркеры идентичности, которые у нас уже есть. Да. Наш главный маркер идентичности – это наша травма, это наша трагедия 44-го. Это не есть нормально. Это не значит, что там... Это не про плохо или хорошо, да, это про то, что этого недостаточно. Это про то, что должны быть здоровые какие-то инструменты самопрезентации, самоидентификации. На 44-нче ел, böyle муим бар вакыя. 91-нче ел. Бер шейлер бердиме бизге? Да, мы наконец получили возможность. Фаджиямы яда біз үчүн бул Распад Советского Союза однозначно для нас преимущество. Но я не знаю... мои родители точно радовались. Потому что это было счастье. Это означало, что, про оковы ты тут уже не скажешь, да, потому что мои родители – это поколение там, конца 50-х, начала 60-х, да, условно. Это не те оковы, которые были там в 30-е годы, условно, да. Но тем не менее, это была возможность. И самое главное, возможность для возвращения в Крым. Ләкин бакым бір заманда ишеткен едім, бір фильм бар, «Возвращение Галиба». Я да и вчера, я да «Возвращение» мына. Анда бірisi шикайт етеді, яғни ендіден соң кім біздің проблемаларымыздың чек-шөтек екен. Яғни девлет жоқ болды. Русия енді бұл нен оғырашмай, Украинада оғырашмақ істемей, мына қалдық екі ел арасында. А кто решал наши проблемы до того? Наши проблемы кто-то решал, кроме нас самих? У нас есть какое-то заблуждение о том, что, опять же, это вот комплекс жертвы и комплекс колониальный, да? То есть психологи говорят, что есть у жертвы всегда вторичные выгоды. Да, то есть она передает или делегирует ответственность за свои поступки и за все, что с ней происходит, на кого-то. Решите нам эту проблему, верните нас туда-то, сделайте нам то-то, восстановите все. А мы будем сидеть и ждать в Узбекистане. Так не бывает. Когда рушатся системы, так точно не происходит. Нам никто никогда ничего не давал. Просто так. Нам все доставалось потом и кровью. В буквальном смысле этого слова. Поэтому это большое заблуждение считать, что развал Совка каким-то, точнее, возможное продление жизни Совка могло еще как-то там решить нашу проблему, и Советский Союз был бы ответственен и нес бы не только моральную ответственность, но там материальную, институциональную и прочую ответственность за все то, что с нами произошло. Это заблуждение, как мне кажется. Это заблуждение, потому что, если бы Совок это хотел сделать, он бы сделал это в 1957 году, в 1956 или когда восстанавливали в правах и государственности чеченцев и прочие народы. Если мы отбросим все, условно говоря, политические мотивы, да, то есть, мне кажется, они на поверхности, их не нужно называть, да, крымские татары – это всегда была мобилизованная, сплоченная, в этом смысле сплоченная группа, которая четко формулировала свои требования и амбиции, да. И для политической элиты Крыма тогда, да и, собственно говоря, сейчас мы являлись совершенно конкретной политической силой, которая четко знала,
условно четко знала и понимала, чего она хочет. Да? И это не вписывалось в те мифы, которые тиражировала власть 10 лет назад, в те мифы, которые тиражировала власть там, 30 лет назад, или которые тиражируются сегодня. Мы являлись таким чуждым пятым элементом, ну, которого никто не ждал. Вот. Причем еще со своими какими-то требованиями и амбициями. Чикошмикистыми деньгами. Да, если вот отбрасывать все остальные, ну, условно политические, да, причины неприятия. То, что набор тех стереотипов, которые есть в отношении крымских татар, для нас не является как бы, ну, какой-то там открытием, ну, мы с этим жили, да, мы на себе это все, на своей коже это все прощупывали. Есть еще и такой, условно говоря, культурный фактор, да, когда ты не знаешь, что это за культура, когда ты никогда с ней не пересекался, не понимал, и когда порог той самой толерантности очень низкий, да, то есть ты не воспринимаешь что-то чужое, что-то не похожее на твое, ты, естественно, ты будешь и опасаться этого, и ну, как бы отталкивать от себя вот все это. Себе. Вот разница. Он ничего. Вот разница, понимаете? У вас это заложено. У вас это заложено. Вот эта самая толерантность. У других групп нет. Если она не выращена, не культивирована образованием, обстоятельствами и какими-то семейными условно историями или исторической традицией, то тогда как бы вот тогда получаем то, что мы получаем в Крыму. Я не знаю, тут, наверное, антропологам и психологам надо больше заниматься изучением нас как социального явления. Но вот мне кажется, это так. То есть единственное, что я же говорю, поскольку у нас собственные культурные, символические там границы, они очень такие штрих-пунктирные, скажем так, да, и очень такие, ну, скажем так, слабенькие в силу вот всех этих обстоятельств, да, поэтому нам кажется, что вот чем мы добрее и толерантнее к окружающей среде нас, да, культурной среде, политической среде, тем больше угроз для нас, для нашего физического существования, как этноса. Вот, поэтому здесь столько нареканий и опасений на толерантность. А вообще это как бы, ну... Нормально. Не просто нормально, это сегодня это требование времени. Посмотрите на все те территории, которые переживают те или иные социальные трансформации. Условная Европа с миграционными процессами, порог толерантности, они все упираются вот в эту историю. Да? И Восточная Европа, в ее каких-то видоизмененных, вероятно, границах в ближайшее время, она опять же вот столкнется с теми обстоятельствами, о которых мы говорим. Да? А нам все равно. Какого ты цвета, на каком-то языке говоришь, мы очень легко переключаемся на любой другой язык, кроме своего, елки-палки. Бразда оги барайк. Екі бин 14 сене біз үшін бұл недір? Егер мүмкін олса, егер қорқмайсыңыз, Галиба. Смотрите, это та же история, только с обратными эмоциями. Да? 91 год мы получили эмоцию свободы, эмоцию какой-то перспективы. 2014 нас повернул или развернул в совершенно другом направлении. Да? То есть для моего поколения 91 год была такая визуализация своего крымско-татарского происхождения. Да? То есть я знала, что я крымская татарка, но мне не хватало какого-то элемента для того, чтобы целиком это прочувствовать. И возвращение было этим фактором. Для тех, кто родился здесь, Крым и земля, и вот вся эта крымско-татарскость, она не была искусственный, скажем так, да. Вы родились здесь, это уже для вас это была реальность, в которой вы жили, да. То есть, ну, я могу это ощущать, потому что мне представлять приходилось Крым, а вам не надо было. А вот, видите, вот в этом разница. Вам не надо представлять, вы в этом родились, вы в этом живете. И вот 2014 год. Если для меня 91-й был визуализацией Крыма, для вас 2014 был, наверное, визуализацией своей крымско-татарскости. Ну, это очень так условно я это называю, да. То есть вы понимали, что вы крымские татары, вы говорили на крымско-татарском, вы там ходили в джами и так далее и тому подобное. Ну, не важно, мы сейчас говорим о вашем поколении. Мы же о вашем поколении говорим больше. Да? Но это от вас не требовало каких-то дополнительных усилий. Это было как-то природно и естественно. Да? А вот в 2014 году быть крымским татарином – это было вызовом, да? Это было риском.
И вот здесь вот каждый для себя определился, да. Не то чтобы определился, крымский татарин он или нет, да, или крымская татарка она или нет, а насколько важно это для тебя, да, какая часть крымско-татарской, какая часть тебя вот в этом всем. Мен бұл заман ана тілінде лaf етіп башладым. Анаштик. Анамда бөсенеден башылап, в принципе, әлші екенінде лaf етіп башладым. Вот. То есть вот реальное проявление этого. Кто-то начал изучать, кто-то нашел какое-то освобождение для себя в религии, да, и больше стал погружаться в этом. То есть у каждого был свой выход или вход, точнее, в крымско-татарскость, да, в какой-то в такой исключительно крымско-татарский мир. Поэтому 14 это те же эмоции, только с обратным таким эффектом. Да, бір хафлы суаль, істемесеңіз айтмаңыз. Екі бин егерме екінші сене біз үшін өнедір. Это опять вопрос, это уже не та история 14 и 91-го, это вопрос вообще будущего. Сейчас мы должны говорить не просто о горизонтах планирования, а вообще говорить о будущем, будет ли оно или не будет. А если будет, то в каком виде. И будет ли крымско-татарский народ. Мы должны вслух произносить все те риски и угрозы, которые перед нами стоят. Сейчас та территория, на которой мы находимся, ее статус может поменяться там, с желтого уровня, да, чего там, готовности какой-то там, до военного положения. И очевидные последствия. Мы говорили на Меркезе об этом, да, там эвакуация да. И так далее. Да. И все проблемы, связанные с этим. Для нас это будет еще одним вызовом, который мы можем не пережить. Знаете, это как вот сегодняшнее время, 21 век, он уникален тем, что выигрывают те, кто на острие событий, выигрывают те, кто креативит. И вот если в социальном, политическом, культурном смысле мы будем на острие событий, и мы будем задавать тон всему тому, вот как свадебная индустрия. Сегодня крымские татарские представители свадебной индустрии, да, они заняли точно ведущую роль, и, насколько я слышала, да, то есть они сегодня вот как бы вот на острие этой индустрии и этих всех событий и технологий и прочих вещей. Они определяют тенденции, они определяют правила игры в этой индустрии. И вот если мы будем определять правила игры, направления в науке, там, условно, да, правила игры там, в медиа, да, условно, то есть если мы будем создавать продукт, который будет интересен не только нам, то есть мы будем выходить за пределы, да, за пределы своего исключительно этнического, вот, то тогда и будем определять эти правила, вот тогда не важно, сколько нас. Главное, какой эффект мы производим. Да? То есть мы задаем тон, либо мы не задаем тон. Вы заметили, насколько поменялось отношение к медиа за вот это время, за 10 там, условных лет? От функции просто информировать к функции, а чего вы не создаете смыслы? Маналарымыз. Да. Да. Маналар. Ну, понимаете, это я их так определяю как смыслы, да. А вообще же люди, некоторые это называют национальной идеей. Например, вы, да, вы называете это национальной идеей. Беки, да. Я это называю смыслами, да. Это осмысление всей той истории, которую ты уже пережил, да, и которая с тобой происходит в настоящем времени. Людям хочется рефлексии. Людям хочется, чтобы весь тот опыт, который они пережили, был как-то проанализирован и были сделаны выводы. Есть запрос на вот такую информацию. Просто информирование. Я открою сейчас любой источник, и мне, простите, но качественнее и быстрее до меня донесут эту информацию, чем какой-то из наших СМИ. Я сейчас не осуждаю, точно не обсуждаю качество работы или еще что-то, да, но определенные объективные обстоятельства не позволяют нашим некоторым СМИ быть на острие событий, да? Там идеологические, политические, ресурсные и так далее, и так далее. Вот. Но как минимум они должны стать площадкой, которая генерирует вот те самые идеи или смыслы, да, то есть, ну, это точно не про национальные идеи. Для меня это про смыслы. Демек, бұл сызын ғайыңыздегі, мына бұл маналарын ашықламақ, бұл жема шымды істей, ойлаймын? Эльбет. Запрос на осмысление себя в сегодняшней точке истории
Ну, это запрос точно народный, да, когда, ну, во-первых, ты сталкиваешься с этим, когда ты общаешься там в каком-то, ну, в своей информационной такой вот, в шарике в своем информационном, да, и, ну, там смотришь, там есть рефлексия, там кто-то, историки отрефлексировали, сделали, сложили предыдущий опыт, настоящий опыт и то, что может произойти в будущем, а у тебя этого нет, ты же все равно смотришь по сторонам, что происходит вокруг. Те дискуссии, которые происходят там в условных телеграм-каналах или еще в каких-то там социальных сетях, когда люди там задают друг другу какие-то вопросы, анализируют что-то, и ты видишь, что какой-то очередной ступеньки не хватает, да, и вот тебе нужно проанализировать это дать уже в готовом виде и предложить, да, будет это воспринято или нет, это другой вопрос. Но запрос на это точно есть. То есть люди не удовлетворяются просто перечислением текущих событий. Это никому уже не интересно, потому что они в этих событиях живут. Потому что информационная лента, она вот она на твоей ладошке. И этого недостаточно. Есть запрос на гораздо большее, на другое качество информации, скажем так. И это я же говорю, и вот когда вы спрашивали меня про откуда берутся темы Меркеза, ну вот отсюда и берутся темы Меркеза. Из тех запросов. Это не выглядит как, а давайте поговорим про крымско-татарские смыслы. Нет, это не выглядит. Но когда говорят, блин, а почему с нами происходит вот такое на протяжении такого-то количества времени, это вот про это. Да? То есть ты видишь отдельные фразы, которые сигнализируют о том, что есть запрос на что-то. Да? Ты видишь отдельные какие-то дискуссии, которые сигнализируют о том, что народ о чем-то думает или общество о чем-то думает. То есть это чисто такая исследовательская история. Да? То есть для меня вот все эти штуки являются вот теми сигналами о том, что нужно людям, от чего не нужно людям. Вот, поэтому это является вот, в конечном итоге там, условно тематикой. Да? Где-то получилось, где-то не получилось, где-то нащупала, а где-то не очень нащупала. Такое тоже бывает, это нормально, мы все люди. Асыл соны бар ма? Бірде бір сонки пікіріне оланчақ екен. Давайте соны ақында лаф етмейік. Саз пікірінедір. Сіз дегеніңіз мына садыжы лаф етмейік, бір-бірімізді лаф етмейік ойлаймын. Саз ғайсы шудыр. Ну, лаф етмейік дегиль, да, я же говорю, это дискуссионная площадка, да, то есть обсуждать то, что для нас важно, и вырабатывать определенную культуру обсуждения, да. То есть это одна из задач. Я қарар чпарама. Решение. Почему вы на меня возлагаете эту ответственность? Как вы себе представляете? Как вы себе представляете, что какая-то медийная... Мы с Ахай, например, да? Мы с Делавербей, мы с какой-то Бархарар, Нычхараджах, на основу. Вот вы ему это скажите, что, какая реакция будет. Я примерно представляю. Наша задача дать как бы все обстоятельства той или иной темы. Я вам скажу, что Адам Ларымыз даже беклемей, чтобы мы что-то там обсуждали. То есть их сам факт того, что мы обсуждаем что-то в нынешних условиях, да, как недавно там написали мне в комментариях, типа обсуждать, говорить о свободе в тюремном бараке. Ну, хочется тут сказать твою дивизию. Вот. Почему? Потому что, ну а что ж в 60-е и 70-е годы в тюремном, не только в условном, но и в буквальном тюремном бараке диссиденты не обсуждали свободу? Ну, мне кажется, это абсурдный тезис. Да? Обсуждать нужно всегда и все. Именно это и рождает какой-то потом следующий шаг. То есть из обсуждения всегда рождается какое-то действие. Да? И если мы говорим просто как о площадке, да, мы же и сигнализируем о том, что с нами происходит. То содержание, которое мы обсуждаем, те темы, которые мы обсуждаем, тот круг участников, который привлекается к этому, да, то есть вы наверняка с этим сталкиваетесь. Не все соглашаются приходить и что-то обсуждать. Я уверена, что у вас был круг отказов, да, какой-то, когда вы, да блин, ну я уже ничего не хочу сделать после того, как мне отказали там 1, 2, 3, 4, 5, да, и такое тоже было. Потому что кто-то боится, кто-то еще по каким-то причинам не хочет обсуждать, делиться каким-то своим мнением. Поэтому вот все эти обстоятельства от круга обсуждения, от содержания обсуждения, качества обсуждения и формата, это все есть сигнал о том, что мы переживаем. Мананы енді адам озы чықарачақ. Ойлайды егіл ма?
Бақып. Давайте так, кто принимает решение и за что? То есть в любом обществе есть какая-то иерархия, да, социальная иерархия принимающих решений. Кто-то с ними соглашается, кто-то с ними не соглашается. Какие решения? О каких решениях вы говорите? О национальных решениях? Вы точно уверены, что сегодня Ленора Дюльберова на Меркезе скажет: я постановляю, должно быть вот так, вот так и вот так. Я представляю, какой прилет будет мне в мессенджере в каком-нибудь. Очень представляю. Мне скажут: а кто ты такая? Кто тебя уполномачивал, выбирал и прочие вещи? Что ты сейчас от лица народа говоришь, что бы то ни было. У нас так не бывает, Османбей. Вы просто молоды. Вы родились в Крыму. И вы были отключены от всех этих процессов, как у нас принимаются решения. Я вам скажу, что у нас так не бывает. Ну и так не должно быть. Что значит принимать решения? Задача любой дискуссионной площадки дать содержание, дать обстоятельства, дать, еще раз говорю, сигнал о том, что мы переживаем. И иногда кто-то эмоционально что-то переживает, но не проговаривает, да, не хватает чего-то для того, чтобы проговорить все эти переживания. Но при всем при этом, когда ты озвучиваешь, да, и тебе говорят: блин, мы же об этом думаем, да, но мы почему-то вслух этого не говорим, да, или ах, вот в чем причина, да, почему с нами такое происходит, да, ах, вот почему я это переживаю, почему я это чувствую, потому что вот было то-то, то-то, то-то. И это же часть роста общества. То есть когда общество проговаривает все свои проблемы, когда общество проговаривает какие-то свои там периоды истории, да, и если уж получается найти какое-то, да, объяснение всему тому, что ты пережил, то тогда это как одна ступенька к какому-то другому этапу своего развития, скажем так. Это следующая там условная история развития, да, эволюции какой-то социальной нашей. И вот этого мы были очень долго лишены. Потом как в какое-то время у нас такая возможность появилась. И гравитация замала родился. В том числе, да. Гравитация, это же был не единственным продуктом АТР, правильно? Это же там был и Сабаэрти, кому-то и этот формат общения нужен был. Да? Кто-то только ради этого включался, кому-то нужно было, что и вот такое проговорение себя, и вот такая презентация себя, и достаточно качественная презентация себя. Поэтому мы здесь не про решение, и уж точно я не имею на это права, ни морального, ни политического, ни социального на это права я не решаю. Я не тот человек, которого, в конце концов, у нас есть правила внутренней жизни. И я точно уважаю эти правила внутренней жизни. Да, я сейчас говорю о тех институциях, о тех стратегиях, которые у нас есть. Вот. Другое дело, что у меня есть там определенное понимание, что нам нужно дальше делать, да? Но это понимание не как ведущий Меркеза, это понимание как Багашланс. Не пробовала никогда. Ну, давайте я попробую разобраться, в какое время она хочет это. Это все зависит от того, насколько вам удобно. Получается, вы, Лиза, она и я. А сейчас который час? 15:23. Дело в том, что у меня сейчас тут блогеры, и мы записываемся. И где-то, да, еще полчаса, и будем заняты. А потом это где-то 4 будет. Часиков 5, как вам? Вообще, как бы, я, знаете, сама Угу. Вот это было бы идеально, если бы это было бы 8. Қайда сіздің ғайларыңызны дүнлемек мүмкін? Сіз дейсіңіз, аэроджем бұл мәселесінің дәрежесіңіз. Ну, это точно не публичная, да, идея, не публичная деятельность. Это ж, прежде чем выйти с каким-то тезисом, ты же исследуешь, да, и тут есть твоя профессиональная ответственность за то, что ты произносишь, за то, что ты предлагаешь, за то, что ты озвучиваешь. Поэтому сегодня мы очень часто сталкиваемся, ну не часто, а ты просто сталкиваешься с историей про нехватку материала, да, и ты работаешь с тем, что у тебя есть. То есть, по идее, чтобы понять целиком и полностью, что с нами происходит, и оценить там качественно наше состояние, нужно проводить целый комплекс исследований. В той ситуации, в которой мы находимся, мы не можем
ожидать откровенного результата. Да? То есть мы не можем ожидать, что наши, условно говоря, респонденты будут с нами откровенны и честны. Да? То есть определенная доля ответов может быть, там, или там, общение, она может быть, ну, очевидно, не такая, да, которая, да, которая то, о чем люди нас думают на самом деле. Ну, это нормальное явление, нормальное в кавычках, да, то есть ситуация для того, что мы переживаем сегодня. Поэтому как бы здесь пока не перекрыты вопросы, не закрыты вопросы безопасности, то есть говорить, и как не прошел какой-то период адаптивный, да, то есть говорить о глобальных каких-то больших количественных исследованиях, ну, здесь сложно. Я китап чихачахма. Нет, тут не про книгу, тут про возможность анализировать. И это не значит, что мы как бы ничего не фиксируем, не наблюдаем и не замысливаемся над какими-то нашими процессами. Да? Каждый раз, когда возникает какой-то новый там... У вас на канале Татаросрач можно говорить? У меня на Иркезе можно. Да? Ну вот как только возникает новый Татаросрач, это является для нас поводом, а что произошло. То есть для нас все то, что вот так или иначе возникает в нашем публичном пространстве, это есть материал для анализа. Некоторые вещи можно верифицировать, некоторые вещи нельзя верифицировать, некоторые вещи ты верифицируешь через, там, знаете, как правой рукой почесать левое ухо, как-то вот приходится изобретать какие-то новые эти, но так или иначе ты приблизительно понимаешь, куда движется крымско-татарский корабль. И поэтому, ну, иногда бывает сложно, но здесь вопрос не про книги. Тут задача ж не книгу написать, а понять, что с нами происходит. Вот, поэтому тут вопрос об этом больше. Не заман, азролачек бумалимат, не рахлота, угадар интрига я обхансонос. Нет, тут дело не когда будет, а дело в... Будет ли у нас возможность что-то анализировать и так далее. То есть тут в таком... И будет ли готово наше общество рефлексировать. Да. Чай гирек? Я. Да. Var, yap. Ama yeşil sonu yap. Я бы не решили, я думаю. Bilmeyeyim. Biz o kadar nazlı değil gelmez. Ne olsa olsun. Yaxşı, ayrıca енді сөйлесейік мына сіздің достарыңыз ма? Эльмира ханым, Алиме ханым, олардың хақында бір şeyler айтын, мүмкін olsa. Да, это наша компашка, которая, к сожалению, не всегда может собираться так, как нам хочется собираться. Мы знакомы очень давно. Вот, как-то у нас пути разбегались, ну, чисто по таким житейским обстоятельствам, как-то мы опять сбегались, но знакомы еще с периода своих университетских времен. Вера уходу Нет, с Алиме Ханум мы учились на одном факультете в одном вузе, а Алиме Ханум, она училась в другом вузе и на другом факультете. Вот, но мы познакомились, по-моему, на какой-то конференции. Да, на одной из конференций, ну, это, знаете, как все крымские татары увидят друг друга, особенно когда ты на какой-то там условной историко-политологической конференции, то тут сразу своих цепляешь. Поэтому вот тогда мы познакомились и там периодически поддерживали связь. Но вот после 14-го как-то мы стали более так ближе друг к другу и больше общаться. И почему? Потому что, ну, здесь не только такие дружеские отношения, но еще и профессиональные отношения, потому что нам стало интересно, что, было понимание, что с нами что-то происходит и что есть необходимость фиксировать то, что с нами происходит. Да? Я как-то говорила, что вот все то, что мы сегодня переживаем, это тот же самый соблазн, как соблазн для оператора, видеооператора или для фотографа попасть там в идеальный шторм, да, в идеальный рассвет там, или закат, или что-то вот. Соблазн такой же и для политологов. Зафиксировать то, что ты переживаешь, и проанализировать все эти социальные процессы, исторические процессы, которые с нами происходят. И мы понимали, что если мы этого не сделаем, не сделает никто. То есть, опять же, да, мой тезис про то, что мы никому, кроме себя, не нужны. За нас никто нашу работу не сделает. А если сделает, то либо мы не будем до конца откровенны с кем-то, а значит, мы получим искаженный результат, либо это будет для других целей или для абсолютно других каких-то задач.
Поэтому Yani biz at işanma kolamayıq başqalarına. это не про доверие, это про задачи и цели. Да, мы пытаемся это делать для того, чтобы разобраться с нашим настоящим и понимать, какая модель поведения, какие рефлексы нас определяют и будут определять. Да? Что для нас важно было, остается и будет для нас важным, да, если мы говорим про ценности. Вот. Почему это важно? Потому что это точно про наш завтрашний день, про наше будущее. Вот, поэтому нам кажется это важным обсуждать, и нам кажется важным это делать. И, собственно говоря, вот все эти вещи, которые мы пытаемся как-то зафиксировать, обсудить и в своем кругу, и что-то там для публичности, да, для публичного обсуждения предложить, это вот было мотивировано именно этими факторами, этими задачами. Biraz mına heyt hakkında biz endi başladık. Siz aytaydınız mına açılandırdı bir adam. Bu en böyle açılandırgan bir izahat oldu mu? Ya da başkaları var. Я бы не сказала, что это, знаете, как... Açıvlanasınız, dayanasınız bunu. Тут не про раздражение, не про то, что тебя задело или не задело. Это про, знаете что? Вот тут в первую очередь включается опять исследователь. Да? То есть все то, что пишется, говорится и как реагируется на все на это, для меня это есть вот те самые вот источники информации. Да? Когда мне говорят, а кто ты такая, чтобы там обсуждать что-то, Сагуба. Вот, а кто ты такая... Абраданасан чай. Ешельм, Йоса? Там ешель. Там надо... Ушай. Золото, да? Поэтому здесь не про раздражение, а про индикаторы, скажем так. То есть оскорбляют ли меня, задевают ли меня эмоционально? Определенно нет. Yok mu öyle? Определенно Çünkü нет. okuyanda biraz razı olmam. Ну, Ya ne için cevap veriyorsunuz buna? это же продолжение истории, это как интервьюер. Ага. То есть ты ждешь, ты провоцируешь и ждешь реакцию. То есть вот такая история включается. Ну, знаете как, меня точно не задевали ваши манипуляции с париком, да? То меня точно не задевали, но потому что я понимаю, для чего это и почему это. Да? Это реакция на то, что ты делаешь, и как бы это точно не про оскорбление, абсолютно. И комментарии под каждым выпуском, они так или иначе что-то показывают, о чем-то тоже сигнализируют. И когда я пытаюсь там с кем-то там, условно говоря, коммуницировать, это же часто густо заканчивается просто одним комментом. Ты понимаешь, что дальше часто не бывает никаких коммуникаций, общения и развития дискуссий. И ты понимаешь, что это просто вот эмоциональный какой-то всплеск. Да? А когда развитие дискуссии происходит, то ты там, опять же, выуживаешь, получаешь какой-то фидбэк на то, что ты говорил, на то, что ты делаешь. То есть для меня это всегда инструмент, скажем так, да, и поэтому оскорбить меня, обидеть этим, уже да, точно, то есть еще лет там 5-10 назад, наверное, можно было. Я не буду на сцену. Ну да, это же тоже определенно. Я не отрицаю, что меня это могло раздражать когда-то. Да, у меня кто-то, я не помню, кто-то мне когда-то сказал, недавно буквально я услышала, что ты не боишься быть некомпетентной. Я говорю, некомпетентность показывает поле, где надо, вообще над чем надо работать. Для меня это повод, вот здесь я еще не дочитала, вот здесь я еще не доработала. Да? И для меня повод чем-то заняться и куда-то развиваться дальше. То есть я не боюсь ошибаться и не боюсь признаваться в этом. То есть я могу быть в чем-то не права, это нормальное явление. Да? То есть для меня вообще критическое осмысление и себя самой тоже является нормальным явлением. Это путь в развитие. То есть я не переживаю по этому поводу. Поэтому для меня там Ленора Дюльберова образца там 10-летней давности – это одна история, да, и Ленора Дюльберова образца сегодняшнего, да, это вообще другая история. Это про разные увлечения, про разные какие-то взгляды на что-то. В каких-то главных обстоятельствах они не меняются, в принципиальных вещах и в ценностных вещах, а в каких-то таких вот нюансах, да, вероятно, потому что я считаю, если человек, застрял в каком-то в одном этапе с каким-то одним набором знаний, это печаль. Siz o'zini ziyoli deb sayasizmi?
Нет. Интеллигент. Йок. Ну, что значит интеллигент? Для меня это неопределенность определения, скажем так. Ну, что значит интеллигент? Халкара бір... Не знаю. Мне кажется, это социальная категория, которая, ну, опять же, это же из советского, по-моему, да, прошлого. Не Шымда знаю. дейірлер ки, шымда Америкада енді интеллектуал. Бұл сөзіні қолланалы. Да, раньше была элита интеллектуальная, теперь интеллектуал. Зиялылар, олар не бұрын айны терминлер. Не знаю, я не любитель вот в этих терминологических разборок, да, особенно в таких вещах. То есть для меня есть там четкие определения того, этого, третьего, пятого, десятого. А здесь неважно, как ты себя называешь. В этом смысле... Я олмах истейс, ёпма. Нет, что значит олмах истейсен, я дай олмах истемейсен. Вот вы опять мне навязываете какую-то модель поведения. Я против. Я против. Я просто делаю то, что я могу делать. Все. Есть тот, кто может делать лучше меня, вообще еще прекраснее. Пусть идет и делает. Есть другие форматы, которые могут сделать то же самое, что я, еще прекраснее. Да? То есть я за конкуренцию в этой стезе. То есть я почему за этот проект взялась? Потому что, понимаю, что нам необходима была вот эта опция, да, где мы могли бы что-то обсуждать, что-то делать. Поэтому я и за это и взялась. Но я не считаю, что имею какое-то моральное право на какую-то ставить последнюю точку, выдавать решение или еще что-нибудь. Вообще, вот этот ваш тезис про харарны чахармах – это перенос ответственности. Почему вы не берете на себя ответственность принимать решения? Ну, это мнение, но это ж не харар, бухарар дегильда. Это мнение. Я могу делиться мнением, да, я могу делиться каким-то мнением, основанным на каком-то опыте, там, что-то еще такое, да, то есть на каких-то знаниях, но это точно не про то, чтобы определять наше какое-то развитие. Да, то есть это будет дискуссия, потому что у нас точно есть люди, которые точно так же могут говорить, да, точно так же могут обсуждать и принимать участие в этих дискуссиях, и всему в свое время просто-напросто. Я сиясечу олмах истейсизму. Слушайте, я эти детские амбиции уже давно пережила. Правда. Для меня не это важно. Для меня, знаете, вот буду откровенна в этом вопросе, когда ты запускаешь определенный тезис, и ты видишь, как он живет свою жизнь, как на него реагирует, как он выживает, либо не выживает, ты получаешь от этого больше удовольствия, чем просто идти и публично что-то там махать флагом, условно говоря. Это, во-первых. Во-вторых... Не про это. Я про то, что у нас сегодня представляет из себя политическая сфера. Вот в том виде, в котором она есть сейчас, точно нет. В том виде, в крымско-татарском, я сейчас не говорю про обстоятельства вокруг. Качество нашей политической сферы оставляет желать лучшего. Поэтому, точно, я не про это. То есть я про то, чтобы делать то, что у меня получается. Кто-то воспользуется тем, что мы делаем там, в нашей маленькой тусовке, да, отлично. Если не воспользуется, окей. Ешімді мұна лидерлер кенеді айтамыз. Барлар ма татарлар арасында лидерлер? Я не знаю, кто для себя какого лидера определяет. У нас же сейчас... Кімге бақасыңыз? Адам бар ма? Немене бір адам бар ма? Ах, смотрите, я приведу из жизни такую из своей историю. Я заканчивала 11 класс, у нас проводили анкетирование такая, Шахал и Шекельдебр анкетирование, из которого брали потом из анкеты тезисы, да, и вручали тебе аттестат зрелости с вот этим вот приколами, которые ты написал. И там был один вопрос, он ставился всем моим одноклассникам, был вопрос про кумиров, да, кто твой кумир. Вот. И тогда все сказали, вот, там мой кумир папа, мама, там еще там кто-то и так далее. А я вышла, не вышла, а я написала, что у меня нет кумиров. У меня нет тех, на кого я ориентируюсь. У меня есть я, и это не про эгоизм, не про какие-то амбиции, это есть про то, чтобы быть собой. Да? И поэтому мне не нужен лидер. Мне интересны мнения, мне интересно то, что происходит, но мне точно не нужен лидер. Да? Я самодостаточный человек.
Я умумен, Дима. Я могу кому-то делегировать право представлять мои интересы, но это не про лидерство. Это про то, что, да, это про то, что я потом спрошу. Если я передам это право, если я делегирую, я потом спрошу. Я Оля Адам бар мı bugün? А у нас есть публичная политическая сфера? Возможен ли разговор на тему вообще, да, дальше на это? Поэтому что у нас сегодня есть политика? Да, это есть вторичный продукт или вспомогательный продукт какой-то условно существующей политической там истории, да, развивающейся там на какой-то территории. Да, вот это можно называть нашим крымско-татарским политическим процессом. Что есть крымско-татарский политический процесс? Я считаю, что его как такового нет. Мы придаток к чему бы то ни было. Да? Я сейчас не говорю... Я сейчас говорю о всех сторонах, условно говоря. Да? Вот. Либо мы не придаток. У нас есть самостоятельная, да, там история политической дискуссии. Даже не дискуссия, а процесса как такового. Мы же всегда являемся реакцией на что-то. Поэтому здесь вопрос о том, что есть крымско-татарская политика, о ее содержании. Да, большелер кошмак істейсіз. Я, по-моему, и так наговорила. Охадаршей суледом, гальба, инди, брнохта, и хой моя герек. Яхшы қойын, айса бұл ноқтаны. Ну... Сразу. Я прям мозжечком почувствовала это. А здесь все очень просто. Тут я всегда говорила, говорю и буду говорить о том, что и здесь с вами сейчас говоря, я уже произнесла этот тезис о том, что у нас, кроме нас, никого нет. За нас нашу работу точно никто не сделает. И если каждый крымский татарин или крымская татарка будет просто проживать сегодняшний день, то нации крымско-татарской точно не будет. Не будет какого-то крымско-татарского будущего в том виде, о котором мы себе там его мечтаем и представляем. Что бы ни произошло, как бы ни развивались события вокруг нас, ну, я не скажу, что я там глубоко соблюдающий, да, там человек в религиозном смысле, но я точно знаю, для меня точно религия – это такой вот кодекс чести, свод правил, по которым ты живешь. Да? Это моя совесть, условно говоря. И я точно понимаю, что вот все эти испытания, которые нам суждены, мы их пройдем ровно потому, что они ниспосланы с учетом наших возможностей и сил. Поэтому их нужно прожить достойно. Нужно прожить их так, чтобы нам не было перед друг другом стыдно. Нам нужно, наконец, поворачивать голову лицом друг к другу, а не лицом к кому-то. Вот это, мне кажется, важным. Потому что в разные периоды истории мы не всегда смотрели в глаза друг другу, а важно смотреть в глаза. Нечем. Нечем. А потому что смелость смотреть в глаза – это всегда про то, что тебе нечего стыдиться. Это всегда про правду. Это всегда про ответственность. Поэтому, наверное. Бурида колай. Яшаму. Нет, с этим тяжелее жить. С этим тяжелее, но свободнее. Но свободнее. Sağ olun. Алла Розенсон. Стоп-камера. Стоп-камера.